Это моя личная точка зрения. Часто людей, которые ничего не понимают в политике, а они не понимают в политике, они думают, что все произошло само собой. Вот точил Путин этот нож или бритву все эти годы и хотел откромсать кусок. Так у меня один вопрос. А что вы сделали для того, чтобы остановить это? В НАТО не вступили? Наболтали в Конституции еще с Порошенковских времен, что мы будем там и так далее. Подразнили русского медведя, получили сейчас э, кровавую оплеуху, ну и сейчас будем огрызаться, и тут я не могу, э, по методу просто. Если три года тому назад это было оружие, это было бы за Украину. А сейчас дать за два месяца, которые осталось ему человеку, у которого есть справка о том, что он умственно неполноценный, не, не, не вы знаете, да, что у Байдена справка о том, что он не подлежит суду в связи с тем, что он умственно не в форме, скажем нет, так. Нет, вы знаете, я, кстати, не, не знала этой информации. Вы первый, кто мне ее сообщил а, еще на прошлом эфире, да. Я вам я еще раз хочу повторить, потому что вы понимаете, мы дошли до того, что. Вы помните формулу, что война это когда старики посылают на смерть молодых. Старые мужчины убивают молодых. Ну, Иначе бандон... говорят богатые и бедных. Да, немножечко вот такая перестановка. И богатые и бедных. Но в первую очередь старые и молодые. И э, я не буду там распространяться, много знаю всяких притчей на эту тему. Так вот, Иосиф Байден, Джозеф Байден, да, который сошел уже в политический гроб, вот, он все-таки решил говном запечатать. И, как говорят в Киеве, извините, я употреблю дипломатическое слово, накакал таки в борщ своему политическому конкуренту. Если кто-то думает, что Иосифа Байдена, Джозефа Байдена, вот, уже почти почившего в политическом бозе, волнует судьба Украины, так вот этот случай, когда на, тысячи, на тысячный день, тысяча первый день войны, дали наконец эти дальнобойные атаканцы, 90% которых, кстати, было что? Сбито. Я только что читал американские источники, которые подают эту новость таким образом. Демократы первой строкой о том, что Украина нанесла удар в Брянскую там, область, а Fox News, который это на CNN, да, это полностью пробайденовское издание, смотрение которого упало на 80%, чтобы вы знали. А Fox News, который набирает, потому что американцы верят в нового президента, пишет о том, что это была лишь мера, которая приведет к большей эскалации и ставит нас на грань ядерной войны. Я Смотрите, предупреждал. Андрей Иванович, а здесь очень интересно. Вы знаете, а вот такая формулировка, да, что мы находимся из-за этого разрешения в Байдена бить дальнобоем по территории Российской Федерации, мы уже практически на пороге, на пороге третьей мировой войны. Разве это не синхронная риторика значит, ближайших соратников того же Трампа и Трампа, который тоже говорит, что эта администрация Байдена приведет нас к третьей мировой войне а я все порешаю это подыгрывает тоже его политическим заявлением и смотрите какая какая ситуация тогда если это все подыгрывает трампу трамп сейчас выйдет и как миротворец всех помирит понимаете да только мы должны помнить, что, вы понимаете, э, все э, тысячи дней войны, это была игра, есть игра в поддавки, в крестики, нолики, а это была игра в красные линии. Красные линии имени Путина. Я пересматривал, готовясь к программе, все выступления Байдена, начиная с первого, где он говорил о том, что мы не будем поставлять танки, мы не будем поставлять F-16, мы не будем поставлять э, ракеты дальнобойные и так далее, потому что это приведет, возможно, к мировой войне. Но когда, как говорится, осталось пировать всего 60 дней, и у Байдена самого неудачливого президента за более чем 100 лет. Внимание, у него есть такой титул. Он перебил сейчас, чтобы вы знали, президента-неудачника был такой Картер. Я когда-то в девятом классе купил собачку и назвал ее Картер, как советский мальчик. Был такой, да. Он жив, ему 100 лет. И э, Байден умудрился набрать черных шаров больше за свое пребывание, чем сейчас. Ведь в Америке против Байдена произошла революция, вы понимаете? И одно из средств сицилианской защиты, как говорят шахматисты у Байдена, это Украина. Он столько наплел о том, что так необходимо, так необходимо, так необходимо. А на самом деле запустил военно-промышленный комплекс и фактически превратил Партию э, демократов, для тех, кто не, не силен в американской политике, я ее изучаю с 16 17 лет, по-моему, со второго курса, или с 16 даже, я в институт поступил чуть раньше, да. э, э, с первого курса. Так вот, я вам рассказываю, что демократическая партия старого образца, Рузвельта, это как бы борьба неимущих с имущими, понимаете, демос, народ и они борются против власти. А при Байдене она превратилась в партию власти. И знаете, с кем он это роднит его, Байдена, нашего милого Иосифа Джозефа? Его роднит это со слугой народа, которая тоже называлась партией борьбой с властью, с властью да, и пришла под этим, под этим соусом, а сейчас превратилась в монументальную власть. Причем власть абсолютную. А что происходит с абсолютной властью? Власть развращает, абсолютная власть развращает абсолютно. Посмотрите на зажравшихся чиновников, прихлебателей и так далее и тому подобное, которые миллионные сделки делают чуть не каждый день. Хотят они закончить войну? Задайте вопрос. Давайте смело, мы ведем эту программу, уже тысячи дней прошло. Кстати, будем молчать? Кто-то хочет там наверху окончания войны, кто сидит на этих контрактах, кто, кто эти миллиарды, которые э, падают просто... Э, Гораздо быстрее, чем ракеты, которые нам поставляли в больших количествах, падают в карманы наших можно властьев. Ну, кто зарабатывает на войне, вот это конечно, им не эту войну конечно. То -то. Поэтому вопрос к отошедшему пока недалеко Вадиму Юрьевичу. О какой Украине он говорил? Ту, которую имеют или та, которая имеет? Но Андрей не... Иванович, если позволите, поскольку мы находимся в прямом эфире, я просто засчитаю самую свежую новость, да, у меня есть возможности, да, следить. Уже сообщается, что в Конгрессе США требуют объявить Байдену импичмент за разрешение носить удары по территории России дальнобойными ракетами. То есть, в принципе, в Конгрессе э, не совсем однозначно, но подтверждают, да, что такое разрешение есть. Значит, говорят, что разрешая носить удары по территории России, дальнобойными ракетами. Байден совершает антиконституционный акт войны, который ставит под угрозу жизни всех граждан США. Это заслуживающее импичмента преступление, но реальность такова, что он просто лишенная воли марионетка глубинного а, государства. Это написала в Иксе конгрессмен трамписта Томас Месси. Почему я да, идентифицировала вот это заявление? Понятно, трамписты да, реагируют активно на вот это решение Байдена. И это очень хорошо, вот как, знаете, в маслом по бутерброду, я не знаю, ложится во все заявления а, в окружении Трампа и того же Трампа. Илона Маска, в, да, Джей не Ди трогал. Бенса и так дальше. Давайте, давайте не будем, Лана, трогать сейчас Трампа за вымя. Вот, пусть его трогает Мелания нежными руками славянского и славянского происхождения. Давайте вернемся к тому, как Байден объяснил, Необходимость этих ударов. Первое. На территории Российской Федерации находится многотысячный северокорейский контингент. Именно потому, что они там сейчас нам, американцам, вот так объяснял это Байден и его люди, необходимо нанести удар. Они находятся в том самом э, районе, вот, в котором... Сейчас находятся украинские войска, которые ведут с ними уже ожесточенные бои. Пока у нас с вами ни одного подтверждения, а мы знаем с первого курса, что информация считается... Напомнить вам дальше, как там... Информация считается достоверной, если она... Подтверждается как минимум из двух независимых источников. У нас таких источников не было. Я вчера разговаривал со своими друзьями, которые только что вернулись. И один из них в Одессе сейчас находится. Кстати, соболезнования всем одезитам, которых мы любим, как и многих других. Но чуточку теплее, чем других почему-то. Да, мы слезами исходить не будем, мы мужчина, в том числе и вы тоже. Вот. Поэтому в данном случае, я имею в виду, понимаете, решать надо вопрос по-мужски. По-мужски это значит нести ответственность. И принимая, если люли летят в тебя, то есть люли, если вы понимаете, то есть надо принимать, а не отворачиваться, вот как делают у нас наши изворотливые политики. Так вот, Байден придумал эту историю с корейцами. Дальше говорили о том, что будет удар по курсу. А дальше Абсолютно разыгранная уже, я думаю, что Владимир Зеленский уже как артист, ему уже надоело в, в эту игру играть. За время Че, до времени Че первое, Зеленский начинает хвалить Трампа. Для меня это верный показатель, что что-то готовится с Байденом. Потому что я еще раз сказал, Зеленский, почетный член Демократической партии, начиная от визита к Шапира и кончая всеми этими годами сотрудничества, где любя Демократическую партию, к которой мы относимся без всякого сомнения с уважением, тем не менее любовь к Родине должна быть превыше даже любви к Киоссеву Байдену. А этого не было видно. И получилось так, что нас всех сориентировали на то, что удары будут по корейцам. Однако они полетели в другую область. И здесь тоже я, как к акту второму игры Владимира Александровича, за которым я слежу, естественно, долгие годы, я уже четко знаю, если он сказал, что будут стрелять, начиная с 1 сентября, значит, 20 августа выстрелят точно. Они настолько уже предсказуемы. Например, F-16 их поставят через два месяца, значит, они уже в Украине. Атаканты привезут через полгода, значит, они уже стоят, более того, вы же Понимаете, что россияне можно их любить, не любить, да? Можно же их не любить. Вот. И, но не считаться с ними нельзя, когда они говорят о том, что они будут исходить из нового доктринального принципа, если в боевых действиях участвует ядерная держава. А она будет участвовать своими советниками американскими, которые, как Путин, абсолютно открыто заявил, что невозможен пуск этих ракет без участия англо-американо, возможно, немецких, но пока немцы не участвуют в этой программе, специалистов, то вы понимаете, у России есть передвижение, есть подвижка и есть возможность прикрыться в глазах мирового общественного мнения. Тем, что ядерная держава Соединенные Штаты подталкивает своего сателлита, как они называют Украину, да, то есть Сюзерен подталкивает своего подопечного к войне. А следовательно, в отражении этой агрессии все средства, в том числе ядерные, хороши. Мое личное мнение, чтобы успокоить публику, я Владимира Путина наблюдаю еще больше, чем Владимира Зеленского. Вообще, вся моя жизнь между этими Владимирами, я уже утомился. А можно какого-нибудь, я не знаю, там, Сергея, Мефодия, Николая, Андрея, в конце концов, Ну, был же, же Петр, почему он не заслужил вашего внимания? Он заслужил мое внимание, и чтобы, как вы помните, а вы должны помнить, процентов 15 голосов несчастному Петру мы, мы срезали рубанком.